Ей, всем привет, дорогие друзья, с вами Димас, Серега. Как всегда, очень много подписчиков, сегодня мы играем в Гаррис Мод. Серега, поздоровайся. Всем привет. Скачали очень большую карту, и сегодня у нас будет режим гонки. Если пьете, кушайте, приятного аппетита. А мы будем начинать гонять. Первая гонка у нас будет, каждый взял машину, которую хочет сам. Следующая гонка будет у всех одинаково. Раз, два, три. Погнали, выиграет сильнейший гонщик. Так, так, так. Пацаны, что ж вы такие? Это у нас не дерби, это у нас гонки. Пацаны, погнали. Я знаю, этот прикол, можно тереться здесь. Нифига себе, вы утопили. Я думал, будет так просто легкий. Серега, прощай. Я сократил себе путь, по сути. Так нечестно. А мы будем с этим челиком гонять. Да, ребята? На синей машине нормально топит. Ладно, я честно буду играть. Хорошо, хорошо, нормально. Гаррис Мод прикольно, можно сюда сделать перестрелки, догонялки. Так, что-то на синей машине разучился ездить резко. Все столбы, ой, как и я. Все столбы считают. Ребята, погнали. Так уже интереснее. Эта машина очень хорошо управляется, пацаны просто это не знают. Это ты впереди едешь, белый машин. Да, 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 да. Я тебя догоню сейчас, я вон сзади тебя. Давай, давай. Оп, наваливай. Давай, давай. Давай, давай, Димаса догоняй. Оп, ты сможешь, давай, ты сможешь. Да. Это ты сзади, да, наваливаешь? Да. А я газ вообще не бросаю, я просто топлю. У меня машина застряла в рельсах. Ладно, поступим так. Да все, я уже приехал на финиш. Фак, ну зато почетное второе место. Ну да. Пацаны, давайте отсюда же едем назад. Ой, что за говно? О, поехали, так и вези меня. Во-во-во-во-во, вот так аккуратно, ну новая подвеска. Так, давайте теперь все вместе погоняем. Need for Speed Underground себе сделали. Ай-яй-яй, понесло немножечко. Пацаны едут, едут, пойдет. Спасибо, Димас. Прощай. Вот, челик запомнил дорогу, молодец. Я сейчас тебя обратно закину. Не-не-не, я отваливаю. Так, догоняем синего. Он все-таки хорошо ездит. Постарайся его догнать. Блин, у меня машина что-то застряла. Да у тебя галима, ты машину взял. Она для этой, это у тебя не дорожная. Это гоночная. А, отвали. Я опять первый. Я даже не сбавляю газ. Просто... На всю, что она может. Он все деревья считает. Эй, ты чё? Ах, ты смотри какой. Ты мою машину Митсубан трогаешь? На! Отвали! Ну, Митсубиши у меня. Лансер. Давай! Ты чё свои сальдухи крутишь? Понесло, понесло. Не понесло. Я последним, скорее всего, еду. Я ему рыбий хвост сделал, ментовская штучка. Ай, сейчас вылечу. Сзади меня, слышу, кто-то едет, но очень далеко. Я оторвался. Первого лица погоняем. Прикольно вообще сделано. Красава, так, пацаны, ну что вы? Главное не упасть. Где вы там? Я еду, ты чё? Опа, на Порше. Да. А, я последним видел. Я говорю, давай сейчас сделаем гонки, когда будут у всех тачки одинаковые. Ребята, если нравится, ставьте лайкосик. Не забывайте подписываться на канал, ролики выходят каждый день. Я не последний приехал. Раз, два, три. Выиграет сильнейший водила. О, звук самолетов какой-то у нас тут. А аэропорт вообще по сумме прикольный. Эй, ты чё толкаешься, сынок? Фредди и Бонни гоняются. Кто приедет, пацаны, первый? Прощай. Человек-паук первее всех едет. Да? Папай раздогоняет его. Серега, знаешь, что ты напоминает? Что мы дрифтуем. Дрифт? Да-да-да. Арабский дрифт. Эй, блин, говно, я вылетел. Нет. Серега, привет! Фредди хитрый, сократил немножко, ну пусть так и будет. Так, наваливаем. Серега, подождать тебя?
Да я рядом. Я жду, чтобы было веселее. Нифига себе, ты сальтухи крутишь. Пить меня, что ли? Не-не-не, я тоже хочу. Я тебе не мешаю, понял? Я тебе тоже пытаюсь не мешать. Так, тут налево, ты помнишь? Да. Едем, едем, никому не мешаем. Ох, тебя раскидало. Пойдет. Кстати, вообще игра очень оптимизирована, и карта это классно идет, да? Вообще мягко все. Да. Я боялся, что я сейчас упаду, я уже думал орать, как девочка. Бывает, бывает, как девочка орем. Ты сзади? Давай. А вот заметь, Димас, мы первыми едем, никто это... Да не, мы просто наиграны из того, у меня больше 3000 часов, Гарри Смоди, о чем тут говорить? Я застрял, Димас. Жду, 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 жду. Там люди уже догоняют тебя. Пусть догоняют, так будет веселее. О, синий погнал, я помню его. Ай, эх. Не-не-не-не-не, не подрезай, я свой, наполовину. Я хотел это сократить, но я понял, что здесь мост находится, а снизу речка. Хотя я мог, в принципе, сократить. О, тут уже челик сократил и ждет нас. Давай, обманывай всех подряд. Может потом карту скачать в воду и на воде сделать гонки? Будет прикольно, да, мне кажется. Да, можно. С трамплинами. Водяной транспорт накачать и на нем кататься. Да. Я обогнал Спайдермена, он тупанул что-то. Эх. Блин, не люблю врезаться на этом транспорте. Ну, в принципе, все. Потом... Я доехал. Я тоже, я второе место. Какой второй? А, ну Фредди сократил. В принципе, ты третье место занял. Да, я третье. Так, давай тогда гонки назад я выберу. Стой, да стой, стой, стой. Это ты, что ли, за рулем? Нет, я в красной. Да ёбать. Да он затрал. Зрачок, что ли, с детства? Видео можно называть пробки Димас.тв. Я задним ходом гонку устроил. Заднеприводная гонка с Димасом. А, мы уже едем, хорошо, пусть это будет гонка, я догоню вас и так. Здесь эта фура очень тяжело в управлении, поэтому надеюсь, я догоню. Привет, Димас. Да ты жопа задрали, мне разворачивать. Каждый по разу я последний еду, так нечестно. Да еще еду, задрали. А тут пробка образовалась. Да, блин, задрал этот челик. Все, я застрял, просто застрял. Так бывает в жизни, давайте ее вытолкнем. Едем дальше. Тут пробка, не да вы задрали! Убирайте ее физганом! Тут задом. Убирайте физганом, это говно! Тут белый кто-то едет. Так, стойте, давайте мы сделаем... выключить столкновение. А ты там, чувак, вытягивай ее сам, и поехали. Да вы задрали меня разворачивать! Да реально это прикол какой-то, я все, последний еду. О, спасибо, спасибо, спасибо. Отлично! Наконец-то я вырвался. Решил сократить, но у него машина не пролезет, а до Гордей был. Молодец, Гордей. Хитрый жоп. Я на первом месте, наконец. Серега, я может тебя догоню даже, потому что это такая, знаешь, коварная трасса. Я уже почти доехал. До финиша? Да, я уже рядом. А у меня, видишь, толкали-толкали в спину все, я проиграл. Хотя кто-то сзади меня едет, там фонариком, по-моему, светит, я вижу. Блин, я понял, где он хотел сократить, я тоже, и врезался. Вот дурачок. Отвали, отвали. Так, я еду со всей силы, сколько эта машина может. Нифига себе, я вас даже не вижу. Я уже почти на первом месте, Димас, мне чуть-чуть осталось. Вижу, вижу пацанов. Блин, прикольно на таких фурах тоже погонять по-своему. Я уже это подземку проезжаю. Просто как-то у меня старт не задался чуть-чуть. Все назад тебя вытолкали. Тогда развернули все меня. Еее, я приехал первым. Да ну как? Мужик. Я еще, может, планирую кого-то догнать, но не знаю. Навряд ли мне это получится. Вот уже второе место у нас. Это у нас кто? Кто у нас? Это мистер Позитивчик. Третье место. Ну блин! Четвертое место. Третье место Фокси. Четвертое кто у нас? Димас последний. Да ну блин! Раз, два, три. Выиграет сильнейший.
Это последняя гонка в этой серии. Хочу вас всех поразворачивать. Машинку заносит. Да не, вы просто газ бросайте. Ты красиво его подписал. Ебать! Все, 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 я тебя не толкаю. Не толкаю, еду аккуратно. Пойдет. Сейчас крутые повороты будут, это реально. Да-да-да, сейчас будет все вылетать там. Я один раз туда улетел. Да не, такая скорость, что мы не вылетим, да, я тебе скажу. Да со скоростью черепахи едем. Ё-моё! Нормально! Снесло. Серега, с горочки и за ветром она едет нормально. Я уже первый. Ах, вы жопы сократили! А так можно, что ли? Да. Ладно, хорошо. Пойдет, пойдет, обманул меня. Я вижу тебя, ты впереди наваливаешь. Как говорится, не можешь выиграть честным путем, выиграю нечестным, да? А я тебя догоняю как-то все равно. Я ловлю твой слипстрим, ветер. Или в горизонте этого нету? Нет. Блин, говно. Ну ладно. Ого, тебя кидает там. Блин, а тут можно было сократить, кстати. Не, она бы застряла. Не смей, Димас, меня. Я не буду тебя вообще толкать. Я буду ехать спокойно. Пристроился и еду. Прикольная трасса для гонок. Очень прикольная. Блин, я тебя не толкаю, я не толкаю. Я тоже не толкаю, я стараюсь тебя не толкать. Стараешься или не толкаешь? Стараюсь не толкать. Понял, понял. А мы едем очень быстро. Что, Серега, видишь, все-таки я углы посрезал и выиграл тебя? Да, есть такое. Заранее вхожу просто. Эй, говно, как? Пойдет, едем. Аж резина горит. Едем в соседнее село. Да-да-да, точно. Сзади нас синий едет. Вижу, вижу. Это самый лучший гонщик из всех. Нет, блин. Ну почему меня именно сейчас занесло? Говно, синий. Должен был приехать первый и врезался. Нет, говно! Да как? Я Димаса обогнал. Все, синий первый приехал. Серега, блин, так тупо перед концом получилось. Обломали тебе кайф. Итак, друзья, ну что ж, если вам понравилась эта серия, вы хотите еще, ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал, комментируйте, ставьте рыбу ВКонтакте. Ну а всем отличного настроения и всем пока!